Осень накрыла Стамбул серым туманом, когда имя Мехмета Акифа Алакурта исчезло из турецких экранов. Еще вчера он был лицом огромных рейтингов, звездой, которую обсуждала вся страна. А потом тишина. Скандалы, злые заголовки, странные поступки. И внезапный побег, далеко за океан, в Бразилию, где он прятал свои раны от мира, который когда-то сделал его богом. Но за этим исчезновением скрывалась совсем другая история. Любовь, что разбилась на тысячи осколков, непростительные ошибки и трагедия, которую он так и не смог пережить. А в центре этой истории слезы Джансу Дире, последняя капля, которая перевернула его жизнь навсегда. Он входил в кадр так, будто камера была создана только ради него. Мехмет Акиф Алакурт обладал той редкой энергетикой, которая притягивала людей сильнее, чем сюжет и диалоги. Его появление на экране превращало обычный вечер в событие. Продюсеры драли за его имя, каналы подстраивали эфиры, а рейтинги росли даже там, где сценаристы давно устали. Но чем выше он поднимался, тем меньше оставалось воздуха. Внутри него жила странная тревога, будто все это величие стояло на хрупкой, незаметной глазу трещине. Его лицо улыбалось, но глаза выдавали усталость, которую невозможно было спрятать гримом. Он работал, не останавливаясь. Менял проекты, как броню, скрывая ранки, о которых никто не знал. Внешне он блистал, но в его жизни уже начались внутренние бури. Первые намеки были тихими. Он стал вспыльчивее. На съемочной площадке его раздражали мелочи, которых раньше он даже не замечал. Недосып и давление превращали его характер в порох, едва заденешь, и искра взлетает в воздух. Публика еще ничего не видела. Страна продолжала верить в своего героя. Но те, кто находился рядом, понимали, он держится на последнем дыхании. И это дыхание скоро сорвется. Он был на вершине, но вершина под ним уже начинала рассыпаться. Сначала это казалось обычными слухами. В Турции любят громкие истории, и имя Мехмета часто становилось удобной приманкой для заголовков. Но со временем туман вокруг него стал сгущаться, уже не из-за домыслов, а из-за его собственных поступков. Он начал резко реагировать на критику, даже на ту, что говорилось из уважения. На съемочных площадках вспыхивали ссоры, порой из-за деталей, которые другие актеры решали спокойно. Его раздражала нелепая мелочь, не та реплика партнера, не тот цвет, не тот костюм. И каждый раз в нем будто просыпался кто-то другой, грубый, напряженный, недоверчивый. Папарацци ловили моменты, когда он отводил взгляд с такой злостью, что снимки разлетались быстрее любых интервью. СМИ начали строить свои теории: звездная болезнь, перегорел, не справляется с давлением. Но все было намного глубже. Внутри него бушевала ярость, которую он не мог контролировать. Иногда он появлялся в общественных местах, будто потерянный, с пустым взглядом, и эти фотографии становились причиной новых обсуждений. Продюсеры начали избегать его. Контракты откладывали. А люди, которые еще недавно восхищались им, стали шепотом обсуждать его странности. Но самое опасное заключалось в другом. Он чувствовал, что теряет самого себя. Чувство одиночества накрывает сильнее славы, и наступает момент, когда аплодисменты перестают слышаться. И именно в этот период, на фоне хаоса, к нему вернулась та любовь, которую он когда-то считал своим спасением. Но эта история станет следующей главой. Она вошла в его жизнь тихо, так, как обычно приходят самые судьбоносные люди. Джансу Дире не любила громких фраз, не нуждалась в чужом внимании, не играла в роли за пределами съемочной площадки.
И именно этим она сразу выбила у него почву из-под ног. Их связь началась не как страсть, а как редкое понимание, будто они говорили на одном языке, который знали только двое. Она умела слушать его молчание. Он скрывать свои раны, пока не оставался с ней наедине. Но чем глубже они погружались в эту историю, тем сильнее на них давили стены внешнего мира. Слухи. Папарацци. Его сложный характер, становившийся все более непредсказуемым. И ее терпение, которое однажды истончилось до состояния прозрачного стекла. Она плакала не потому, что он сделал ей больно, а потому что видела, как он рушится и не может остановить этот процесс. Ее любовь не исцелила его, она лишь подсветила его раны ярче, чем он мог вынести. Разрыв был неминуем. Он вышел из ее жизни так, как падают звезды, быстро, внезапно и слишком ярко, чтобы забыть. А она осталась с теми самыми горькими слезами, которые никто не увидел публично, но которые слышала каждая ее тихая ночь. После ее ухода он стал другим. Сломанным. Потерянным. Его мировоззрение треснуло в том месте, где раньше была любовь. И именно этот разрыв стал первым серьезным шагом к той точке, откуда назад уже не возвращаются. После разрыва с Джансу в Мехмете будто затих последний теплый угол, который удерживал его от падения. Он стал жестче, холоднее и непредсказуемее, как человек, у которого сгорела опора, но он делает вид, что все под контролем. Но внутри него начинала расти паника. Тихая, вязкая, невыносимая. Он все чаще исчезал со съемочной площадки. Порой резко уходил в разгар рабочего дня, не ответив ни одному человеку. Делал заявления, которые никто не мог объяснить, будто говорил с миром на языке, который понимал только он. Однажды произошел эпизод, который стал финальной трещиной. Ссора, вспышка агрессии, слова, сказанные не тем людям и не в то время. То, что раньше заминалось, в этот раз обернулось лавиной. СМИ разорвали его на части. Страна обсуждала каждый его жест. Продюсеры молча вычеркивали его имя. Даже поклонники, которые были с ним годами, начали терять в нем веру. Он чувствовал, что стенки вокруг него сжимаются, что Турция больше не дом, что каждый взгляд обвинительный, что каждый звук будто удар по нервам. И в ту ночь, когда он сидел один в своей квартире, глядя на выключенный телефон, он понял только одно: оставаться здесь значит окончательно сломаться. Это был момент, когда внутри него щелкнуло что-то необратимое. Он не собирался бороться. Он собирался исчезнуть. Так Мехмет Акиф Алакурт подошел к своей точке невозврата, месту, откуда путь всегда ведет только в одну сторону. В сторону побега. Он исчез ночью. Без прощаний, без записок, без объяснений. Лишь выключенный телефон, оставленный на столе, и пустая квартира, где до утра все еще пахло его тревогой. В аэропорт он ехал так, будто за ним никто не следил, но сердце билось так, словно весь Стамбул смотрел ему в спину. Он не знал, куда именно направиться. Он просто хотел подальше. От людей, от шума, от воспоминаний о Джансу, от собственного имени. Бразилия стала выбором не по плану, а по инстинкту. Теплая, далекая, безразличная к турецким новостям. Страна, где никто не знает его взгляд, его прошлые роли, его ошибки. Где он мог стать анонимом, впервые за много лет. Когда самолет приземлился, он вышел в жаркий влажный воздух
и впервые почувствовал что-то похожее на облегчение. Но это не было счастье. Это было бегство. Он поселился в маленьком доме, почти на окраине. С соседями не разговаривал. Телевизор не включал. Интернет отключил. Дни превращались в одинаковые петли. Пробуждение, тишина, долгие прогулки по улицам, где никто не смотрел на него как на знаменитость. Он покупал еду в маленьких лавках, где продавцы обращались к нему простым «друг», не зная, кого они видят. Но внутри него жил шум, который не утихал. Одиночество не лечило, оно только расширяло пустоту. Он пытался забыть прошлое, но Турция приходила к нему каждую ночь, когда он закрывал глаза. Он избегал любого вопроса о возвращении. Для него Турция была ранней травмой, которая еще болела. Каждый предложенный контракт, каждое приглашение от журналистов он игнорировал. Он не хотел слышать ни про проекты, ни про прежнюю славу. Единственное, чего он хотел – тишины. И Бразилия дала ему это. Но в обмен забрала все остальное. Так он жил годами, как человек, который сам вычеркнул себя из собственной биографии. Как беглец, который убежал от страны, но не смог убежать от себя. В Бразилии время будто остановилось. На месте, где когда-то стояли вспышки камер, теперь была только тень его собственной фигуры. Он просыпался без будильника, ел без аппетита, спал без сна. Дни шли, но внутри него ничего не менялось. Он перестал фотографироваться. Перестал отвечать кому-либо. Перестал быть тем, кем его помнили. Турецкие журналисты иногда находили его следы, редкие, случайные. Фотография в супермаркете, где он выглядел уставшим. Кадр, сделанный кем-то из туристов, борода, простая одежда, взгляд, смотрящий насквозь мира. И вся Турция задавалась одним вопросом: почему он не возвращается? Ответ был прост, но слишком тяжел. Он больше не видел себя в той версии жизни. Слава стала для него травмой, а прошлое – горьким напоминанием о том, что он не захотел пересмотреть. Он жил как человек, который хочет раствориться. Часами мог сидеть у окна, просто наблюдая, как течет городская жизнь, но сам в ней не участвовал. Он не ходил по шумным пляжам, не интересовался местной культурой, не заводил друзей. Он выбрал путь полного исчезновения. Единственное, что в нем оставалось настоящим, это тишина. Глухая, вязкая, глубокая. И иногда, когда эта тишина становилась слишком тяжелой, он вспоминал Джансу. Ее голос. Ее спокойный взгляд. Тот момент, когда она плакала, тихо, без упреков, словно прощаясь еще до того, как он понял, что все кончено. Эти воспоминания были самым громким звуком в его бразильской жизни. Звуком, который он не мог выключить. Так прошло несколько лет. Годы, которые он провел между двумя мирами, прошлым, которое он ненавидел, и будущим, которого он не видел. Он стал человеком, исчезнувшим по собственной воле. Человеком, который построил вокруг себя стену из молчания. И каждый год эта стена становилась выше. Но главный вопрос, который остался без ответа. Он сбежал, чтобы спастись. Или сбежал, потому что уже не видел смысла бороться.